Что вас интересует? Как вы будете сегодня начинать процесс? Как обычно, заявление о ходатайстве, о предоставлении времени для ознакомления с материалами уголовного дела. Насколько вам? Ну, учитывая то, что я просил 8 недель, вот, и учитывая то, что я за два дня успел ознакомиться с 482 страницами э, дела, ну, вычтем эти два дня и остальное буду время просить. кроме того, возникли новые обстоятельства. Во время ознакомления я не смог получить от суда материалы судебных заседаний, которые были после 29 июня. То есть материалы отсутствуют, мне их не предоставили. Есть 16 том, который заканчивается протоколом судебного заседания от 29 июня, когда Юлия Владимировна вручала обвинительное заключение. Все остальные заседания протокол отсутствует. Я попросил аудиозапись этих заседаний, вот только что я получил их от судьи, дал соответствующую расписку. Вот. И я как минимум должен ознакомиться с этими аудиозаписями. Тут четыре заседания, каждое делалось почти целый день. То есть для того, чтобы прослушать, нужно как минимум четыре рабочих дня. Я не говорю о том, что делать пометки и все остальное. Но, еще вам Но с учетом того, что я сейчас уже выяснил, что суд технически не может предоставить мне возможность ознакомиться с материалами дела. Я буду, во-первых, просить перерыв для того, чтобы суд подготовил все материалы и дал мне их в полном объеме, поскольку суд не готов к тому, чтобы я ознакомился с материалами дела. Вот. Сколько суду нужно, я не знаю. После этого я буду ставить вопрос о предоставлении. Ну, я уже этот вопрос ставил с учетом той скорости, с которой прокурор читает дело, если взять за основу 18 страниц в час. Вот, я ничего-то нового не выдумаю. Прокурор читал обвинительное заключение со скоростью 18 страниц в час. То необходимо, если я не ошибаюсь, по-моему, 260 часов. С учетом 8-часового рабочего дня и 5-дневной рабочей недели, то необходимо 8 недель для того, чтобы ознакомиться. Это объективная цифра, которая исходит из, скажем так, той скорости, с которой дело читала прокуратура. Значит, э, я еще хочу сказать, что... Вообще в Печерском суде существуют проблемы С ознакомлением с материалами дела Значит, есть единственная комната, которая ну, Где-то, наверное, площадью 20 квадратных метров которая, В которой знакомятся все, кто приходит Знакомиться с материалами дел Как в гражданской, так и э, уголовной канцелярии Вчера был приемный день, поэтому там просто было набито И, ну, знакомиться было технически невозможно В связи с чем я обратился к суду с просьбой предоставить комнату. Во второй части моего ходатайства было обращено внимание суда на нарушение закона об адвокатуре. В той комнате, в которой я знакомлюсь, однозначно обозначено, что ведется видеонаблюдение. То бишь, фактически те пометки, которые я делаю, знакомясь с материалами дела, и которые являются адвокатской тайной, те материалы, которые я достаю и сверяю с материалами уголовного дела, являются адвокатской тайной, всех моих действий ведется видеозапись, и, естественно, эти адвокаты, эти документы уже не являются адвокатской тайной, поскольку их спокойно можно увидеть через видеокамеру. Я не знаю, какого разрешения видеокамера, но думаю, что достаточного для того, чтобы это увидеть. Поэтому Печерский суд фактически нарушает закон об адвокатуре, в частности, гарантии адвокатской тайны. Я обратился для того, чтобы мне представили надлежащие Помещение для ознакомления, пока я не получил официального ответа от руководства суда, знакомился я фактически 13 часов, поскольку позавчера не мог начать знакомиться с 9 утра. Было совещание в суде. Судьи вышли, и некому было расписать мне согласие на ознакомление с материалами дела, поэтому позавчера я начал знакомиться в 11 часов, знакомился до 6 вечера, до конца рабочего дня. Вчера я знакомился с 9 до 18. 482 страницы. Ну, общий объем дел я не знаю, я прочитал почти два тома, почти два тома. В одном томе я не смог прочитать несколько документов, которые изложены ну, не украинским, не на русском языке, поскольку ну, эти документы требуют профессионального перевода, поэтому я обратился, чтобы суд обеспечил перевод этих документов, чтобы ну, я правильно понял дословно смысл этих документов. Во втором томе находятся обвинительные заключения. Закон дает право знакомиться с обвинительным заключением минимум три дня, поэтому я, естественно, не мог ознакомиться с ним за ну, какое-то время. Я начал читать обвинительное заключение, и ровно в 6 часов вечера я сделал перерыв, поскольку рабочий день в суде закончился. Я хочу сказать, что в принципе я написал ходатайство судьи о переносе судебного заседания, поскольку я должен быть сегодня был участвовать с 9 утра, принимать участие в другом процессе. Но в том процессе прокуроры отказались читать обвинительное заключение. Мы не знаем мотивации, ну, в связи с тем, что заняты в других делах, но все улыбнулись в судебном заседании, и каждый подумал, и мое личное мнение, что они отказались в связи с тем, чтобы дать мне возможность, я благодарю их за заботу, дать мне возможность участвовать в судебном заседании по обвинению Юлии Тимошенко. Вот. Э -э поэтому я в процессе буду участвовать, но могу сказать, что я готовился к процессу, но я выну был вынужден готовиться и к тому процессу, поэтому, конечно, качество подготовки, даже по тем документам, которыми я занимался, оно э ну, не настолько, э скажем так, эффективное для того, чтобы. Э в полном объеме владеть той информацией. Потому что даже протоколы допросов свидетелей, которые не допрашивались и будут допрашиваться, вот они имеют вот такой вот объем. Это все нужно было прочитать, простудировать и сделать. С этими протоколами я вчера, находясь в судебном то есть в Печерском суде не знакомился, поскольку знакомился с материалами судебного следствия. Ну, учитывая то, что мне дали незначительно малый, ничтожный срок, я э, обратился к суду с тем, чтобы мне дали хотя бы материалы судебного следствия, чтобы я мог, они а по объему меньше, чтобы я мог э, максимально войти в процесс. Но э, материалы допросов свидетелей в суде мне не дали ни одного. Я уже говорил почему. Поэтому, ну, с учетом того, что суд не готов дать мне возможность ознакомиться, я считаю, что дальше продолжать процесс бессмысленно. Необходимо дать возможность суду сформировать все документы, дать их для ознакомления мне, а после этого уже говорить о том, что адвокат должен знакомиться. Кроме того, я хочу обратить внимание, на прошлом судебном заседании судья говорил, что вступая в процесс, я обязан ознакомиться с материалами дела. Такого ни один нормативный документ, в том числе и этика адвокатской деятельности, не предусматривает. Есть нормы, которые четко регламентируют уголовно-процессуальные действия, и там четко указано, что с материалами дела адвокат может знакомиться только после того, как он становится защитником в деле и после того, как суд ему дает согласие на ознакомление с материалами уголовного дела.